Всем добрый день. Снимаем на нашем объекте установленный камин сборный с чугунной топкой польского производства. Что можно отметить? Топка чугунная будет служить в 2 раза дольше. Но он абсолютно весь натуральный. Отделанный мрамор, также камень природный, и вот полка камина дерева, ясень. Камин предназначен для медленного тления. Также выход трубы 200-ка и переходит в сэндвич. Мы прошли 2 этажа. Ну, камин сделан пока что еще без конвекционной камеры, без короба. В будущем планируется. За кадром заказчик Виталий. Виталий, что вы можете сказать? Вам нравится? Хороший камин, нравится. И сделано хорошо, качественно. Даже не ожидали, что мы сделаем его практически за 1,5 дня, да? Да. Мы думали, дня 3 застрянем. Да, дня 3. Ну, так получилось 1,5 дня. Как это объяснить, мы не понимаем. Но у нас одна версия, что у хороших людей очень быстро все делается, да? Пожалуй, так. Да, энергия дома. Вот. Поэтому желаем, чтобы здесь радость, счастье было, чтобы он служил долго-долго. И детям, и даже внукам. До новых встреч. С вами был Седой и Виталий на канале Дедушкина Печка.